Проверяем работу чайника. По паспорту он потребляет 2,6 киловатта. И как видим, здесь всего 2,1. Возможно, ЭКОФЛО больше не выдает, хотя 2,4 по паспорту обязан выдавать. Посмотрим, как закипятить чайник. Довольно шустро, почти как от розетки. И чайник шумит, и станция тоже шумит. Напомню, что это ЭКОФЛО Дельта Макс 2000. Потребляемая мощность стабильно держится. У нас уже 95 градусов. Сейчас будет стоп и выключение. Посмотрим. То есть меньше 2 минут и чайник закипел полностью.